Сколько существуют эти школы? Это все существовало для двух школ. Это и был ничего, такой нет, городок. Нет. А мало там, того, площад, мало того, стадион, везде. это было достояние. Мы здесь все могли заниматься, все да, жители да, приходили, да, не да, было. Да, Сейчас да, потом да, забрали, нам да, сказали: да, вот вам будет сквер, да, вот это будут площадки для жителей микрорайона, да, в том числе. Да, да, вот да, на выходе да, вот такая да, история. Да, в конце концов, да, дети да, а, а то, что построят, знаете, это однозначно, однозначно. А к застройке, вот увидите, здесь будет дом. Я когда-то предупреждала жителей этого, что будет загорожено. Нет, не верили. Вот, пожалуйста. Я знаю, что жители вот этих домов приходят на тех те тренажеры. А теперь что? Я утром вот веду Кариночку, они занимаются. Мужчины, учатся, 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 занимаются. День и те же дети, которые, и те, которые, и те, которые не ходят в эти школы, они все равно ходят. Они здесь живут они должны приходить на площадки, должны здесь общаться. Это в общем-то территория нашей страны, территория нашего города, нашего района. А можно спытать, вы из Вы нам на допомогу пришли? Вы нам допоможды отстоять территорию? Алло, я прошу прощения, мы здесь сейчас возле этого сам. Я с Татьяной Николаевной не могу, не знаю телефона, Она мне звонила, когда-то давала, я и потеряла. Это Плотникова. Вот здесь вот родители тоже возмущаются. Сейчас мы вызвали милицию. Может быть, кто-то из учителей имеет желание. Или директора школы. А, будь ласка. Татьяна Николаевна? На открытие, на <свят> да, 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 да. Будь <свят> ласка, <свят> якщо <свят> можна, то <свят> мы тут зараз і <свят> из вашей школы. школи. <свят> Одним словом, мы спілкуємося з забудовниками. Ось тут біля вашої школи, прямо тут, вот біля паркану, да, да, да. А а не так. А ну, будь ласка, будь ласка, ага, ага. Сейчас кто-то с руководства школы придет. А вы знаете, что это пришли на разведку чиновники?